Да ты уже надоел, почему ты так громко храпишь? Ну, вообще, у мужчин дыхательные пути длиннее и уже, чем у женщин. Это может способствовать более сильным вибрациям мягких тканей горла и громкому храпу. Еще тестостерон способствует увеличению объема мягких тканей в области горла, что увеличивает вероятность храпа. Еще из-за лишнего веса увеличивается объем жировой ткани в области шеи, что сужает дыхательные пути. Биология — это, конечно, круто, но уснуть я все равно не могу.